Всем привет, с вами Пиксел, мы продолжаем играть в игру под названием Супа, и сегодня будем играть за ангела-пингвина в фазе, вот такого вот модного красавца. Но перед этим я, ребятки, анонсирую розыгрыш на 12 тысяч гемов. Проходить он будет с сегодняшнего дня по воскресенье, в нем будет целых 3 места, и первое место, победитель первого места займет, кто займет, получит 3000 гемов, второе место это у нас будет 2 победителя по 2000 гемов, ну и третье место это 5 победителей по 1000 гемов. Такие дела. Почему так решил сделать? Ну, у нас в игре, как вы знаете, сейчас кристаллы немножко обесценились, то есть гемчики, да. Теперь по ситуации, ну, по сути, видите, да, 3120 гемов, то есть в 2 раза стали кристаллы менее ценными в нашей прекрасной игре. И это печально на самом деле. Поэтому такие вот дела. Не знаю, пока что разработчики не хотят больше давать гемов на розыгрыш, поэтому такие вот дела. Но, возможно, в будущем будет побольше. Также у нас тут анонсировали, что в новостях, что сегодня последний день получить вот эту коллекцию и бесплатно получить скин на Эдну. Опять же, я не выяснил, дается ли скин на Эдну вместе с персонажем, если у вас есть все эти 4 скина, но если хотите, можете протестить, попробовать. И, возможно, вам повезет по итогу. Ну, по логике вещей должно повезти, потому что, ну, как могут дать скин без персонажа? У нас вроде сейчас механики такой нету, поэтому дают, обычно дают и персонажа, и скин. Хотя, мало ли, может, уже починили, и как бы сейчас дается все отдельно, непонятно. Ну, а мы отправимся в боец, вроде бы ничего не забыл. Условия, да, розыгрыша забыл. В общем, нужно подписаться на канал, поставить лайк и написать комментарий по теме ролика. И в конце комментария указать ваш ник и ID в игре. Ник и ID в игре можно посмотреть в профиле. Вот они здесь. Это ник, а чуть ниже ID. Ну, это мои, а вы напишите свои. Опять же, пишите ID всегда без ошибок на английском языке. Тогда у вас все будет хорошо, и тогда вы 100%, если попадете в рандом, сможете победить в розыгрыше. Такие дела. Вроде бы ничего в этот раз не забыл. Если что, я продублирую информацию в описании к видео. И в комментарии продублирую. В общем, если что, прочитайте, кто что не понял. Ну, а мы отправляемся в прекрасные командные бои. На прекрасном пингвине, ангеле, фазе. Сейчас будем устраивать ангельские развалы кабин. Надеюсь. Опять же, лутаем эту штучку прекрасную. Лутаем метки. Метки я как всегда. Ну ладно, давайте закинем сюда гранату. О, у ботика была, кажется, гранатка, да? Надо залутать хотя бы этот лук тогда. Будет полезно, наверное. Так, ну что у нас получается? Еще один ботик с гранаткой. Надо, кстати, ботов убивать. Я, правда, не помню, какие у меня там были квесты. Надо будет сейчас после этого боя глянуть. Вот что-что, а квесты я не посмотрел. Это, конечно, ошибка была. Серьезная. Ну, блин. Так, ну этого хотя бы словили. Жалко, пингвинчика не получится словить. Ой, точнее, Никса. И нам нужно идти командно играть, но опять же, команда, как видите, у меня очень интересная, очень интеллектуально развитая. Ну что поделать, будем тащить такую команду, значит. Как говорится, не в первый раз и не в последний. Джейд уже умирает. Так, ну у меня есть прекрасная штука, называется... Ну посмотрите на этот круг, вы это видите? Ну, надо по-любому за льва сыграть будет, по-любому. Просто беспредел какой-то, а не круг, получается. Пока что бахаем автоатакой. Мне, в принципе, норм. Кстати, льва видали, на воде словил. Нормально. Так, ну блин, против этого будет сложно играть. Кстати, там Никс с этим. Как его? С одной штукой интересной. Так, сейчас нужно залететь и кинуть не гранату. Блин, они успели резнуть, гады. Шустрые гады, получается. Так, лутаем хпшечку. Ну, конечно, бобер. Да вы видите, просто на халяву кидать свои... А, там 2 бобра, ладно. Ошибся. Я очень сильно то, что кинул туда. Панда залутал по итогу. Здесь еще кролик скип из ниоткуда приперся. Блин, это проблема на самом деле. Проблема. Ну я шотаю здесь, нормально здесь получается, в принципе, у нас. Но бобры дерзкие, надо их наказать. Жестко наказать. Ну посмотрите, какая у них дальность. Жесть, посмотрите на эту жесткую дальность. Я не могу ничего с этим сделать, нужно сейчас быстренько резать союзников. А у меня уже, как вы знаете, активного навыка нету. Ну и тут другой сквад пришел, да, из ниоткуда. Ну, что я могу сказать? Я не буду сейчас умирать здесь. Ну, конечно, бобер из ниоткуда мне бахнул. Просто 2 бобра затащили имбой. Ну, с этим. А, не, ну не получится. Ну, получается 3 бобра, вот, по сути. И знаете, в чем проблема была? То, что мой сквад, они... Ну, вы видели, как играли. Они, то есть... Ну, кроме меня, по сути, никто не дамажил, но подставлялись все почему-то. Очень странно это делать, как бы, если ты не можешь продамажить противника, зачем подставляться. Ну, я уже в начале все понял, как бы, что у меня за сквад. Тут было все очевидно. Поэтому то, что мы убили льва, это реально нам чисто фартануло. В следующем будем, наверное, кстати, потестим льва, потому что, ну, блин, слишком они какие-то имбовые стали. Может, я что-то не шарю, конечно, но надо тестить.
Ну, блин, вы видели этот радиус на полкарты? Ну, что за дела? То ли разрабы решили льва резко бустануть незаметно, да? Как говорится. То ли я не знаю что. Ну, если они бустанули, мы это посмотрим в следующем бою. Поэтому, если что, ребятки, не теряйтесь. Ну, конечно, конечно, ты меня оттолкнул. А что ж ты еще мог сделать, да? Блин, какой прекрасный. Ненавижу Брюса этого. Ну, посмотрите, этот халявщик еще убегать собрался от меня. Куда ты собрался убегать, Брюсик? Ага, убежишь ты. Фиг я тебя отпущу за то, что ты меня... Блин, луком, конечно, не попадаю, надо лучше целиться. Ну, ладно, ладно. Что сделано, то сделано. Никса бахаем. Убиваем Никса. Все. Допрыгался, да, сандалия-любитель? Сейчас еще твоего друга сандальщика еще одного убьем. Да блин, убегает. Куда ты убегаешь, сандальщик? А ну иди сюда. Слабаки. Вот только убегать им могут. И это как бы Никсы с сандалями. Ну вот, опять же, все очевидно. Все очевидно. Стопроцентная, как говорится, статистика по Никсам с ботинком с сандалями святого. Никогда не меняется статистика. Вообще, просто 10 из 10. Ладно. В принципе, более-менее у нас нормально получается. Залутаем сейчас копье. Красивенько. И погнали к нашим друзьям, которые там справа стоят. Скорее всего, они Никса караулят. Мне так кажется. Ну, если они его не Ну да, тут уже его нету. Логично. Либо они его убили, либо он скрылся. Скорее всего, второе. Что это ж Никс, как он может не скрыться, да? У него ж сандали святого. Ха, именно для этого, да. Чтобы не побеждать, а убегать. Ну ладно, кто такой? Сандали святого не буду осуждать, потому что предмет хороший. Выгодный очень сильно. Но, опять же, нужно 4 слота. Ну, минимум. Потому что в других смыслах он не играет. Ну, слишком много теряете и получает этот предмет. Тем более там на 11 уровне. Уровни еще сандали святого не такие большие. То есть, ну, толку от него не так много. А вот от других предметов толку побольше. Ну ладно. Что такое? Как обычные разговоры, да? Давайте сейчас будем разваливать. Пока что закинем гранатку сюда. Панду бахнем. Минус панда. Они сейчас пойдут его резать. Я им туда гранаты поднакидаю. Так, ну, неплохо получается. Мы тут изи затащили, скорее всего, да. Тут все изи. Ого, у нас у панду легендарное копье. Откуда он его нашел? Ну все, я замедлил фламингоса, теперь он не убежит. Да. Красота. Через... О, да. Ладно, затащили, хватит, в принципе. Красавчики. Просто красавчики. Ну вот, опять же, видели противников, да? Слон что делал? Стоял. Фламинго что делал? Стоял. Панда что их делал? Ну ладно, панду я шотнул. Что? Кто у них еще там был? Кто-то еще был вроде, но он тоже шотнулся. То есть, по сути, ничего не делали. Зачем атаковать? Зачем драться? Зачем что-то делать, если можно просто постоять? Ну вот. Типичные игроки в зубы. Что сказать? Ну, хорошо, что за меня сквад был по чуть адекватнее, которые хотя бы кнопки смогли нажать. Ну да, баланс, конечно, должен был изменить все к лучшему, но что-то как-то не изменил особо. Ну как, он изменил, чуть повыше уровня стали с тобой играть, но это все, что он изменил, по сути. Как и были гении, так и остались. Хотя, может, из-за того, что просто сижу на низком рейтинге из-за этого. Но опять же, это надо еще рейтинг капать, я лучше подожду новую систему рейтинга. Потому что то, что сейчас есть, это, конечно, беспредел. Так бесит апать 30 персов. Ну, во-первых, это уже нереально. Вот честно, ребятки. Там столько времени надо на прокачку персонажа, что я уже не знаю, как там эти челики, которые раньше прокачивали фулл персов на 2К, как они сейчас качают. Ну ничего, в конце недели посмотрим, я думаю. Оценим, так сказать, этих героев, которые до сих пор это могут делать. Ну просто, я вот когда-то смотрел уже давно, месяца, наверное, 2 или 3 назад, этих героев, да, там было пара человек. Вот серьезно, пара человек тогда было уже, под конец недели. Но опять же, может ивент обузили, может еще чего, хотя... Ну, да, не обузят ивенты, но там не так прям жестко обузят, как могли бы. Так, тут у него нету ничего, копье. Какой-то Никс дерзкий здесь быкует. А у нас 2 черепаха. Ё-моё, 2 черепаха это жестко. Черепахи это сила. Жесткие черепахи. Так, ну ладно, лутаем гранатку. В принципе, она только мне и Баку нужна. И больше никому. Че тут Никс быкует? Он вообще офигел? Нормальный? Да блин, какой меткий, просто слов нет. Ладно, будем Никса душить, потому что он бесит меня. Ну реально бесит. Правда, он уже упрыгал куда-то далеко. Ладно, тут еще Никс есть. Я его тоже подушу.
Так, бахаем по этому, бахаем по хамелёшу. Сколько там хамелеонов? Вы посмотрите на эту дичь. Просто дичь. Хамелеоновая дичь какая-то получается. Ой, нет слов. Просто нет слов. Хамелеоновая дичь. Ну да ладно. А тут еще кто-то живой? Вы что, серьезно? Какие-то странные ребята просто бедут, умирают. Ну ладно. Сойдет. О, там лук золотой, отлично. Лук это хорошо. Ну, вроде как мы все сквады победили, кроме одного. Ну еще далеко-то собрался, друг. Да что они такие все шустрые, а? Красиво ник зашел. Друзья Хамелеоша, кстати, у Хамелеона скин прикольненький этот. Как его называют, забыл. Ну, в общем, скинчик, который этот карнавальный, во, вспомнил. Карнавальный скинчик, он очень красивый, детализированный на Хамелеоне. Вот, кстати, заметьте, у меня сейчас команда не вся поддерживает нашу атаку против этих гениев, да? Ну, то есть Бак у нас вообще отрешенный какой-то, очень странный чувачок на Баке играет. Непонятно, что в голове у него. Ну, вы видите, в принципе. Очень странный Бак, очень. Что у них в голове, никто не знает. Ну вот у меня такой Бак, да, в команде попался. Хотя вроде двигался с нами там какое-то определенное время. Поэтому, в принципе, должен тащить, но как бы очень странно он как-то себя ведет. Ну ладно. Что есть, то есть. Давайте поплавим немного водички. Мой друг, у меня квестик есть на водичку, а то я вообще не помню, какие там квесты. Опять же, второй бой. Думал, что возьму квестик. Ага, взял. Чекайте. Так, ну, пока что поплаваем. Все равно противники где-то уже спрятались. Их искать вот это сейчас больше времени просто потратим. А вот, кстати, ну, конечно, в меня, в кого еще, да. Логично же. Ах ты жирафская морда, наглая. Видали, просто на ход... Ну, почему в меня всегда все летит? Вот всегда все летит в меня. Ни в кого другого, только в меня. Ладно, давайте квестики глянем. Хотя тут должно внизу показать, что... Ну вот, видите, охранников. Убейте персонажей в одном бою. Блин, сложно. 4 персонажа убить. Ну, для пингвина так-то сложно, потому что нужно попадать, целиться. Это реально сложно. Ну, погнали в боец, как говорится. Будем пытаться сложный квест этот выполнить. По крайней мере, разочек. Только непонятно, как сейчас будет, потому что моя команда, это Тони и убегающая Джейд. А это уже говорит о том, что два гения. Ну ладно, Тоник не гений, он просто играет за Тони, да, тут как бы автоматически ему он уже в минуса уходит. Так, бахаем пока что просто на удачу. Выбора особо нету, что делать у нас. Нет, Тоник все-таки гений. Вот, ребятки, почему я не ошибаюсь? Была загрузка, я уже на загрузке определил, что он гений. Посмотрите, ну, на загрузке определить, ну, это какой у меня уже уровень определения гениев? Нереальный просто, я думаю. Думаю, просто нереальный уровень. Какая ж ты шустрая Лиззи. Да ну попадись ты, ну. Задолбала, капец, просто бежишь за ней, а оно уворачивается. Воротливая Лиззи. Жесть. Ну, молодец, молодец. Маневрировала как могла. Опять же, почему она одна, где ее сквад? Ничего не понятно, но... Наш Тони, да. Ну, кстати, это вроде не бот Тони. Хотя, может, и бот. Но он бегает на одном месте, может, и бот все-таки. Непонятно, ладно. Блин, моя меткость, конечно, как всегда. Надо собраться и сейчас метким быть. Поставим капканчик, в бака бахнем. Блин, все равно достал, гад. Все равно достал. Пока что все норм, живем. Блин, не знаю, в кого целиться, честно сказать. Просто бахаю сейчас немножко наперед. Это, наверное, ошибка моя была, что я бахал наперед. Да блин, ну. Так, ну там более-менее. У нас жизнь залетает, у меня как бы фраги не особо достаются. Сами понимаете. А залетать раньше времени не очень хочется. Потому что это явно будет ошибка какая-нибудь. Так, ну. Бобер здесь быкует. Ну, вроде в этот раз я убил. Я чуть позже бахнул копьем, чем кто-то там еще из наших. И в итоге я, наверное, добил. Но это не точно. Опять же, я видел здесь орла прекрасного. Надо бы аккуратнее быть. Да, видите, вот я убил бобра. Никс какой-то здесь убегает. Опять же, я убиваю. То есть 2 килла, надо еще 2 килла сделать. Фух, надо целиться, надо целиться. Очень красиво. Если делать правильно, тогда у меня будет 2 килла изи. Так,
Пока что просто маневрируем. О, на что они? Блин, там 13-й бобер, надо аккуратнее быть. Блин, орлов слишком много. Очень много орлов. Прям капец как. Блин, бобра убирал Лизи. Ну что такая убийца, Лизи? Будь немножко не такой убийцей, а? Ох уж это Лизи. Бобра надо убивать. Ага, теперь я убил. Изи. Блин, орел шустрый, конечно. Смотрите, сейчас кину гранату, он попадет. Да, мой. И орла убил. То есть 4 килла, все. Мои готовы. Кайф. Главное сейчас не дать резнуть последнему, да? Так, но он сейчас полетит, кстати, резать. Не успею, да? И шотаем. Ну, блин, ну секунды не хватило. Долбаная статуя. Там стояла и не дала мне сделать прямой выстрел. Ну что ж, изи победа. Быстрая, как мой пингвин, да? И изи квестик выполнили. Ну, красиво, что я могу сказать. Пингвинчик хороший персонаж, достаточно имбовый. Надо просто на нем красивенько играть, четенько, и тогда ни один противник вам не оставит шансы. Точнее, вы противникам не оставите шанс. Ну, у нас сегодня ангелочек, поэтому, наверное, подкруточка, как всегда, из-за скина. Ну, вы понимаете. Ладно, ребят, на этом закончим. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, оставьте свои комментарии, участвуйте в розыгрыше. Не болейте, не скучайте. Всем пока-пока.